Я бы добавил к этой записи еще одну фразу. Таймурат Замбекович все-таки один из самых старших, но не только среди глав Кавказских республик, еще и президентов и губернаторов. По возрасту к Таймуразу Маусарову ближе всех находится президент Армении Серж Саргсян, который младше северо-осетинского главы на 2,5 месяца. Но в то же время президент Адыгеи Аслан Тхакушинов старше их на 7 лет. 12 июля ему исполнится 64 года. Глава Кабардино-Балкарии Арсен Каноков и губернатор Ростовской области Василий Голубев в этом году отметили 54-ю годовщину. На год младше их губернатор Ставропольского края Валерий Гаевский. Возраст остальных кавказских руководителей примерно одинаков. У президента Азербайджана Ильхама Алиева в декабре нынешнего года будет 50-летний юбилей. Губернатору Краснодарского края Александру Ткачеву исполнится 51 год. Президенту Ингушетии Юнусбеку Евкурову 48 лет. Президенту Дагестана Магомед Салам Магомедову 47 лет. А президенту Грузии Михаилу Саакашвили 44 года. Глава Чечни и Карачаево-Черкесии Рамзан Кадыров и Рашид Темрезов одногодки, им по 35 лет. О чем говорит эта статистика? Во-первых, она опровергает миф о кавказском консерватизме, о безоговорочном праве старших на лидерство в кавказском обществе. Еще недавно вроде бы во главе республики стояли убеленные сединами Эдуард Шеварнадзе, Гейдар Алиев, Магомед Али Магомедов, Ахсарбек Галазов. Казалось, что в этом проявляется ментальность кавказского общества. Во главе может быть только более опытный, а значит мудрый и рассудительный. Обладать такими качествами руководителю, конечно, необходимо, но они не всегда находятся в прямой зависимости от его возраста, хотя в перечисленных примерах эти факторы, конечно же, совпали. На мой взгляд, преобладание руководителей старшего поколения в 90-х годах прошлого века было следствием советской номенклатурной ментальности. Ветераны в Политбюро, конечно, не могли отбирать на роль первых секретарей в регионах слишком уж молодых работников, говорящих с ними на разных языках. В первые постсоветские годы коммунистическая номенклатура почти повсеместно вернула себе властные позиции. Таким образом, представители старшего поколения и оказались президентами, главами и губернаторами. Ельцин их, кстати, неплохо понимал, по крайней мере лучше, чем Егора Гайдара. Так что исключительно к Кавказу это явление отношения не имеет. Относительно молодой возраст кавказских руководителей, мне представляется, еще говорит о том, что от модернизации и новых технологических реалий не уйдешь. В какой бы части земного шара ты ни жил. Подгоняет сама жизнь. У второго президента Северной Осетии и бывшего члена Политбюро, как мне рассказывали, никогда не было личного мобильного телефона. Предполагаю, что Твиттера, как и других источников интернет-информации, у него тоже под рукой не было. Но если большинство твоих сограждан уже погружено в интернет-среду, то отставать от них себе дороже. Если до недавнего времени мир формировало телевидение, то сейчас этим занимается интернет. Хорошо это или плохо – другой разговор. Интернет способен все же поведать руководителю о большем, чем сводки пресс-службы и местного управления внутренних дел. Руслан Хасбулатов рассказывал мне, что в день, когда он занял кабинет спикера российского парламента, помощник принес ему свежие газеты с подчеркнутыми красными чернилами отдельными строками. Руслан Имранович попросил его больше этого никогда не делать, поскольку привык читать газеты самостоятельно, так он ему и сказал. И сегодня сводки пресс-службы для руководителей становятся чем-то вроде подчеркнутыми красными строчками газетных статей. Но все-таки в кавказском обществе положение старшего по возрасту остается особым. Молодому человеку управлять в нем непросто. При этом никто из нынешних молодых руководителей на Кавказе в открытый конфликт со старшим поколением не вступал. Александр Хлопонин, ему, кстати, 46 лет, напротив, активно привлекает старейшин в различные общественные советы Северокавказского федерального округа. Это важный элемент кавказского воспитания. Говорить с подчиненными так, чтобы он всегда чувствовал, что по службе он младше, а по возрасту старше. И не обижался, а напротив, изо всех сил помогал молодым. В эфире программа «Кавказская арена». У микрофона Олег Кусов. Новости короткой строкой. Второй раунд переговоров Москвы и Тбилиси о вступлении России во Всемирную торговую организацию, который состоялся в Швейцарии в конце апреля, закончился безрезультатно. Однако, как утверждает газета «Коммерсант», в Грузии сочли большим дипломатическим успехом само согласие России обсудить вопросы восстановления таможенного контроля Грузии на Абхазском и Юго-Осетинском участках границы.
Организация «Черкесский конгресс», действующая в Адыгее, выражает обеспокоенность тем, что инициатива Рамзана Кадырова о запрете главам национальных субъектов Федерации именоваться президентами нашла поддержку и в других регионах Северного Кавказа. Парламент Адыгеи 20 апреля принял закон, согласно которому в ближайшее время первое лицо республики будет называться главой, а не президентом. Армения занимает 4-е место среди 142 стран мира в рейтинге листе по версии ФЭД на 1 мая 2011 года. Оппозиционное объединение «Народное собрание» назначило на 21 мая акцию протеста в центре грузинской столицы. Заявление об этом было сделано на заседании организации. Помимо Тбилиси, акции будут организованы в Батуми, Самтреде, Хашуре, Харагауле и Зестафоне. Грузия намерена ввести безвизовый режим с Албанией, Сербией, Боснией и Герцеговиной, Черногорией и Ираком. Грузия вводит безвизовый режим со стратегическими партнерами, которые смогут позитивно повлиять на развитие страны. Об этом заявил парламентский секретарь правительства Грузии Георгий Хурашвили. 4 мая инициативная группа под руководством заместителя министра обороны Южной Осетии генерала Ибрагима Гасеева вышла с предложением о проведении референдума по вопросу о новом сроке полномочий нынешнего президента Южной Осетии Эдуарда Кокойты. В тот же вечер Эдуард Кокойты заявил, что он не намерен нарушать Конституцию республики. За несколько лет Грузия превратилась из имеющей высокий показатель преступности страны в безопасное государство. Сейчас Тбилиси может считаться одним из самых безопасных городов. Об этом заявил профессор Тилбургского университета Ян Ван Дайк на основе проведенного исследования преступности в Грузии. Оно было проведено по инициативе Минюста Грузии и при финансировании Евросоюза. В Москве скончался известный спортивный журналист и телекомментатор Георгий Саркисянц. Министр иностранных дел Армении Эдвард Налбандян во время встречи с генеральным исполнительным директором американской корпорации «Вызовы тысячелетия» Даниэлом Йоханнесом высоко оценил динамику развития армяно-американских отношений. Министр подчеркнул, что эта динамика создает новые возможности для всестороннего расширения сотрудничества. Сербия поддерживает территориальную целостность Азербайджана и позицию Баку по Нагорно-Карабахскому конфликту. Об этом сообщил президент Сербии Борис Тадич на встрече с главой МИДа Азербайджана Эльмаром Мамадьяровым в среду 4 мая. Министр обороны Армении Сейран Оганян принял 3 мая замминистра обороны Ирана Резу Мазафери Ниаи. Обсуждались вопросы, касающиеся армяно-иранского сотрудничества в оборонной сфере. Работа по упрощению перехода грузино-азербайджанской границ уже началась. Об этом заявил журналистам премьер-министр Грузии Ника Гилаури. По его словам, Грузия еще больше упрощает процедуру перехода границы с Азербайджаном, Турцией и Арменией. Во Владикавказе в здании православной гимназии имени Аксоколиева состоялось первое епархиальное собрание, на котором решались структурные вопросы и определялась будущая стратегия развития Владикавказско-Махачкалинской епархии. При архиепископе Владикавказском и Махачкалинском Зосиме учрежден общественный совет, который возглавит профессор Северо-Осетинского университета Руслан Бзаров. Говорит архиепископ Владикавказский и Махачкалинский Зосима. Епархия новая, епархия должна развиваться. Вот отец Василий означил те первые шаги, которые мы должны с вами освоить и идти дальше вперед. Святейший патриарх Кирилл, священный синод русской нашей православной церкви, возлагает на нас большую надежду на то, что укрепление православия на Кавказе, укрепление межнациональных, межрелигиозных связей будет. И я надеюсь, что с Божьей помощью нам всем удастся справиться с той задачей, которая поставлена перед нами. Делегация Народной партии Республики Южная Осетия побывала в Беларуси и приняла участие в работе 13-го съезда Либерально-демократической партии Республики Беларусь. Глава партии Сергей Гаудукевич в своем выступлении поднял вопрос признания Южной Осетии и Абхазии Минском. «Мы обратились к президенту по данному вопросу», — сказал он. «Сейчас очень удачное время для решения данной проблемы». И в заключение о рекорде азербайджанского дуэта, участника Евровидения 2011.
Видеоролик романтического дуэта из Азербайджана по количеству просмотров оставил позади клипы всех остальных участников этого престижного конкурса. Песню исполняют Эльдар и Нигяр. Gotta need you anyway. Baby, I just wanna be around you all the time. Gotta need you. I'm running, I'm scared tonight. I'm running, I'm scared of life. I'm running, I'm scared of breathing. 'Cause I adore you. I'm running, I'm scared tonight. I'm running, I'm scared of breathing. 'Cause I adore you. Come to me, I've been more. Gotta need you. There's nothing left for me to say. So rest on me, darling, stay forevermore. Gotta need you, I need you. I'm running, I'm scared tonight. I'm running, I'm scared of life. I'm running, I'm scared of breathing. 'Cause I adore you. I'm running, I'm scared tonight. I'm running, I'm scared of breathing. 'Cause I adore you. What I wouldn't give away to be your shelter and keep you safe. Вы слушали информационно-публицистическую программу «Кавказская арена». У микрофона работал Олег Куцев.